Спасибо МЧС. Они нам очень сильно помогли. Приехала бригада хлопцев, там, бывших, бывших ветеранов, художников, 10 человек. Там. Они у нас за это время перекрыли 180 домов. Да. Конечно, посмотрим. А Можно я вам управиться? Красивые такие литовские. Подарите. Хорошо? Гринам <свят> <свят> ну, голова. Я, так... ну, я говорю, я что я красиво. <свят> <свят> ну, счастливо. <свят> Пиво счастливо. Хай Богу помогаю. Не, Не <свят> мерз, ты. Хорошо. Не ну, хорошо. Там живет 20 семей, 50 человек, 7 детей. Сколько семей здесь в этом доме? Раз. В этом подъезде. Раз, два, три, четыре. Четыре семьи живут когда стреляет очень страшно очень страшно и не знаешь куда деваться ты думаешь или в подвал бежать а ты в подвал успеешь побежать когда он летает потом между квартирами так вот встанешь в зале лежал, в коридоре, он спать потом Ну в этот дом был лед, и это анна довольно, анна. довольно давно. Вы, знаете, это какого... было, когда освобождали Авдеев, это вот это было. Потом э, проверял, 6 февраля был сильный обстрел. 4 мы уехали отсюда, и 6 февраля сильный обстрел. И со стороны Есиноваты влетело прямое попадание к нам в комнату. Если бы мы там были, на, нас бы уже здесь не было. Скажите, ходят разные мнения, а как отношения гражданских и военных здесь? Ну, лично мое я приветствую. Освободителей я приветствую. Они защищают нас. Я не согласен с теми людьми, которые на той стороне. Ну, не знаю. У каждого свое мнение. Каждый по-своему думает. Ну, Украина единая. Она должна оставаться. Там, где люди живут мирно, может, не так все понимают. Это тоже реальность, которая не так далеко от нас. Так что мы должны это воспринимать тоже близко к себе, к самому сердцу помогать этим людям. Обязательно это должно. Знаете, у нас в Литве вообще-то это очень как-то сильно чувствуется. И люди, люди сами жертвуют и передают помощь. Где Йонас Охман? он Вот, вот Йонас, он швед, но он литовец. Я не знаю, — Швед или литовец? Не знаю даже. — Он тоже что не он знает. знает. Так он как раз, вот видите, у него э, э, синее-желтое движение — это цвета флагов э, Швеции и Украины. Но сколько поездок в месяц, даже можно говорить, сколько тут приезжает, как часто? — Я даже не знаю, сколько, но раз-два в месяц. — Но это сейчас. не правительство, это, это, это просто люди, они, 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 они это делают, потому что чувствуют, что иначе нельзя. Так и должно быть, наверное. Коли сьогодні литовці бачити місто, де загинуло цивільне населення, загинув представник служби надзвичайних ситуацій, це та інформація, яка має лягати на стіл міністр закордонних справ усього світу, але і Європейського союзу, Сполучених Штатів Америки, наших партнерів по НАТО для того, щоб приймалися рішення відносно того, як разом протидіяти Російській Федерації. Я сьогоднішній день більше 800 будинків приватного сектору. Саме тут вам дієці, зруйновані. А приватний сектор, ці кошти, які виділяються на місцеву адміністрацію, не можуть бути використані на приватні будинки. Власне, коли відбувалася нарада в місцевій адміністрації, було закцентовано увагу місцевого керівництва перед нашими друзями з Литви стосовно допомоги як будівельними матеріалами, так і додатковими коштами на відновлення приватних будинків. Тому що бюджет розпослідується тільки на і державну власність багатоповерхові будинки можна зробити, повернути там опалення, перекрити дах, так само, як і в школі, так само в дитячому садочку. Доброго дня!

і вони вивчають математику на українській мові, так? Mm. Yeah. <звук> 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 <звук>